Украина выгоняет россиян из Харьковщины, готова отбиваться на Запорожском направлении. Грузия в огне, но, похоже, сгорит в нем Путин, а в Сирии утонет. Украина еще не под зонтиком НАТО, но погода более чем переменчива. Всегда стабильно. С вами я, Ирина Узлова и наша программа «20 минут». Хотели а прорыва, получили провал. Над украинским Новомлынском украинские флаги. Силы обороны Украины освободили город и установили контроль над правым берегом Оскола, который пытались удерживать оккупанты. В Харьковской области в районе села Новомлынск, Купинского района, противник пытался захватить и удержать плацдарм на правом берегу реки Оскол. Имея преимущество в силах, враг даже переправился через водное препятствие. В то же время украинские защитники при поддержке артиллерии подразделений беспилотников выбили противника из Плацдарма, отчитались в нашем генштабе. В частности, воины 8-го отдельного штурмового батальона 10-й отдельной горно-штурмовой бригады Эдельвейс провели зачистку местности в окрестностях Новомлынска от сил противника. В результате успешной операции враг был уничтожен. Правый берег Оскола находится под контролем сил обороны. Над Новомлынском развиваются украинские флаги. Ничего не удается врагами на юге Украины, хоть к определенным действиям оккупанты там действительно готовятся, но по большей мере в качестве наведения информационной шумихи и психологического влияния на нас. Грозит ли Запорожью наступление РФ? Бросы врага развеивают центры противодействия дезинформации при СНБО Украины. Российские оккупационные войска готовятся к наступательным действиям в Запорожской области. Однако сейчас непосредственно угрозы городу Запорожье нет, поскольку у врага нет ресурсов для проведения подобных операций, заявляет руководитель Центра противодействия дезинформации при Совете безопасности и обороны Украины Андрей Коваленко. Враг действительно готовится к определенным действиям в Запорожской области, которым также готовы силы обороны, сказал Коваленко. И акцентировал внимание на том, что оккупантов не хватает сил для наступления на Запорожье. Однако, экспертам не следует путать угрозу для запорожского направления и самого города. К сожалению, Коваленко видит, что некоторые аналитики в соцсетях грешат и постоянно говорят о Запорожье. Еще и коверкают слова других военных. Желательно этого не делать, подчеркнул Коваленко. Ранее он уже предупреждал, что Россия планирует развернуть информационную кампанию по якобы наступлению на Запорожье. Элементы ИПСО и гибридной войны подтверждает предупреждение Коваленко и военный эксперт Александр Мусиенко. В военном плане для россиян сейчас два главных наступательных направления Донецкая и Курская, акцентирует Мусиенко. Сейчас мы будем наблюдать шквал информационных атак и спецопераций противника. Позиция моя неизменна. Исходя из того, что сейчас происходит на фронте, есть два приоритетных направления для действий врага. Это Донецкая область. Кураховско-Покровское направление в первую очередь и Курская область. Это два приоритетных направления, куда враг направляет все свои усилия. Очевидно, они будут стремиться к 20 января вытеснить нации с Курщины. А мы до 20 января будем делать все возможное, чтобы попытаться эту территорию удержать и уничтожать боевой потенциал врага». По другим направлениям тоже продолжаются активные боевые действия, но если мы посмотрим именно на запорожское направление, то враг там накапливает определенные силы. Есть вероятность и есть соответствующие угрозы. Сила обороны это замечают, видят в развитии и готовы противодействовать. Но когда я говорю об ИПСО, то следует понимать, что россияне пытаются соединить это с определенными действиями. Путин не удержится от того, чтобы провести хоть какие-то демонстрационные действия в сторону Херсона и Запорожья актер недоделанный. Силы обороны действительно готовы к любым действиям противника на запорожском направлении и действуют на опережение. Наши военные уничтожили топливозаправщик российских военных под временно оккупированным городом Токмак на Запорожье. Он загорелся прямо на автозаправочной станции, поэтому пожары стоп черного дыма от него были видны, как наблюдаем издалека. По словам советника главы мэра Мариуполя Петра Андрющенко, украинский эвпивидрон поразил АЗС под городом, где оккупанты как раз заправляли свою спецтехнику. На месте ударов вспыхнул пожар, который в дальнейшем привел к детонации резервуаров с бензином и дизельным топливом. Так Такмак. Прекрасная операция сил обороны Украины. Хорошо прокомментировал Андрющенко И добавить нечего. Просто отлично. О неплохих оборонных результатах сил обороны Украины сообщил и президент Владимир Зеленский, заслушав доклад главкома Александра Сырского. Обсудили и общую ситуацию на фронте, а также защиту наших позиций. Кураховское и Покровское направления остаются наиболее сложными, отметил украинский президент. И поблагодарил каждое наше подразделение уничтожающее оккупанта и сдерживающее российское продвижение, отметив неплохие наши оборонные результаты на запорожском направлении обсудили с главковом и действия наших спецподразделений в районах проведения Курской операции. Продолжаем наносить России ощутимые потери на ее территории. Также важно, что уже приступают к выполнению своих задач недавно назначенный командующий сухопутными войсками Михаил Дропатый и заместитель главкома Олег Апостол. Ожидаем эффективности их службы на новых должностях, и это будет прямо влиять на повышение боеспособности вооруженных сил Украины, добавил Зеленский. Россияне на Курщине тем временем пересаживаются с танков на грузовики и это идет на пользу ВСУ, констатирует бедственное положение врага на некогда их территории Форбс. Новая российская техника менее бронирована и менее приспособлена к передвижению по грязи. Российские войска в Курской области из-за катастрофических потерь военной техники вынуждены пересаживаться с бронированных танков и БМП на новые грузовики только с конвейера. И это открывает новые возможности для ВСУ. Как пишет аналитик Форбс Дэвид Акс, по приблизительным подсчетам, 6 августа по 26 ноября россияне в Курске потеряли 364 единицы тяжелой техники. В основном танки, БМП и грузовики. Однако эти потери могут быть лишь разогревом перед шоу, поскольку россияне пытаются заменить сотни потерянных в Курской области машин новой, но менее бронированной техникой. По прогнозам украинского разведчика Крик Форшера, гусеничных машин будет меньше, а колесных больше. Это может означать уменьшение количества танков, боевых машин БМП и БМД и бронированных тягачей МТЛБ. Как отмечает аналитик форбс запасы старых машин на исходе, а иностранные санкции негативно сказываются на новом производстве. Поэтому российские заводы приспособились к этому, перейдя от сложных гусеничных машин на более простые колесные. Как пишет АКС, плохая новость для ВСУ в Курской области в том, что у российской армии не закончится техника. Однако есть и позитивный момент, и он в том, что новые российские машины менее мощные, чем старые, которые они заменяют. Урон, который мы наносим врагу на Курщине, более чем ощутим, а их потери сказываются на общем состоянии армии, анализирует провалы россиян в Курской области в нашем эфире военный эксперт Роман Светан. У россиян, если бы чуть-чуть было ума, маленькая толика от того даже примитивного бы уже понимали, что ну зеленый шлях не просто так назван. Ну вздумайте, зеленый шлях, но ну, это украинское название. Этот э, зеленый шлях для россиян черная мыль, э, черномыля, это в переводе, если так, для для российского понимания. Потому, естественно, это если они туда будут заходить, минусоваться будет уже, уже пошли действительно на сотни единиц техники, и это, это такое путь в один конец. Буду на трофейном языке для них говорить уже путь в один конец, если они не понимают. То есть уничтожение идет и будет продолжать идти. Россияне однозначно будут биться, как баран на в новые ворота. То есть включите сзади у них не получится. А силы и спецоперации – это их задача основная. Это вот вместе с Главным управлением разведки в свое время разделили это, эти два две части единого тела. ГУР остался в Министерстве обороны, а силы спецоперации попали под управление Генштаба вооруженных сил Украины. Так вот, но тем не менее они продолжают выполнять основные задачи и сил спецоперации и главного управления разведки, то есть заход в тыл противника, кошмарение, кошмарение тылов, ну естественно контроль личного состава противника. Мясные штурмы, несколько суток без сна, украинские военные удерживают критическую Курщину в критических условиях и борются за удерживание этого региона, отбивая непрерывные атаки россиян. Боевые действия на этом участке фронта достигают пиковой интенсивности. Как говорится в репортаже CNN, россияне действительно усилили штурмы. У меня такое впечатление, что у россиян неограниченное количество людей. Они присылают группы, из которых почти никто не остается в живых. На следующий день выдвигают новые группы. Эти люди, кажется, даже не знают, что произошло с предыдущими, говорит Александр, командир 225-го десантно-штурмового батальона. Украинская оккупация части Курской области длится уже почти 4 месяца. Августовское вторжение стало так тактическим успехом для Киева, но в то же время вызвала критику не за высокой цены значительных потерь в бронетехники. Александр говорит, я не знаю, какая на самом деле цель. Возможно, нам стоит оставаться здесь 4 месяца, а потом развернуться и уйти. Но если цель в том, чтобы держаться до определенного момента, мы это сделаем, говорит украинский военный. Сторонники операции считают, что контроль над этой территорией предоставляет Киеву рычаг для будущих переговоров, возможно, с участием избранного президента США Дональда Трампа. Александр считает, что Запад должен выполнить свои обещания, данные в 1994 году в рамках Будапештского меморандума. Вы забрали наше ядерное оружие, вы обещали нам защиту, сдержите свое слово, нас режут, а вы еще играете своими интересами, резонно подчеркивает он. Украинские силы, хоть и уверены в своих возможностях удерживать позиции, признают сложности при этом контроль над Курской областью остается действительно критически важным для будущих и политических, и военных решений. Ранее BBC сообщила, что силы обороны в Курской области как будто бы получили приказ удерживать территорию до инаугурации Трампа, по словам одного из бойцов, на которых ссылается CNN, и главная задача удержать максимальную территорию до инаугурации Трампа и начала переговоров, чтобы потом на что-то ее обменять. В то же время военный эксперт Александр Мусиенко опровергает тот факт, что наши военные получают задачи и приказы каким-то определенным датам. Действуем мы по разным участкам фронта согласно нашему тактическому и стратегическому плану. И вот в этом важность удержания Курской области как раз и неоспорима во всех аспектах, убежден Мусиенко. Никогда в вооруженных силах не будет приказа с формулировкой, что нужно дождаться 20 января до инаугурации Трампа. На словах многое можно говорить, есть ли там политическая цель или нет. Конечно, есть. В любой войне она присутствует, мы же это прекрасно понимаем. А какая наша цель? Это восстановление территориальной целостности и сохранение суверенности нашего государства для дальнейшего существования нашего государства. Главная политическая цель ⁇ сохранение украинского государства. Но с военной точки зрения, если контингент россиян на Курщине уже достиг 60 тысяч, значит, наша тактика работает и все делается правильно. И это значит, что операция идет практически по плану, который мог быть. Мы должны сковывать силы противника и наносить им максимальные потери там, на территории России, не допуская их перемещения на восток или на другие театры боевых действий. Членство в НАТО вне обсуждения, вот наша поддержка вне всяких сомнений. Генсек НАТО Марк Рютте заявил, что страны-участницы Альянса на встречах 3-4 декабря в Брюсселе планируют обсуждать дополнительную военную помощь для Украины, но не ее членство в Альянсе. Раскрывать зонтик НАТО над нами не будут пока что. И эта политическая погода переменчива. Ведь с тем, что наше будущее в НАТО, партнеры согласны, отметил Рютте. Встреча будет сконцентрирована на том, чтобы тогда, когда Украина решит начать переговоры, она могла делать это с позиции силы, заявил Генсек. Напомню, сегодня происходит заседание Совета Украины НАТО 3-4 декабря. Это дни заседания министров иностранных дел стран-членов Альянса. Рютте не раз отметил, надо продолжать оказывать твердую поддержку Украине напомнил, что в Вашингтоне союзники согласовали взять финансовое обязательство для предоставления помощи Украине в сфере безопасности на сумму 40 миллиардов евро. И мы остаемся преданными этому обязательству, сказал Рютте. Он приветствовал недавнее объявление от США, Германии, Швеции, Эстонии, Литвы, Норвегии о предоставлении новой военной помощи. Это хорошие новости, добавил Рютте и заявил, надо больше военной помощи и меньше дискуссий. Президент Украины Владимир Зеленский во время последнего интервью Sky News заявил, что война в Украине закончится, когда под Контрольной территории нашего государства получат защиту под эгидой НАТО. Во время брифинга на полях начавшегося сегодня саммит Альянса новоизбранных генсек Марк Рютте отметил, что нашему государству нужно оружие, а не дискуссия о мирном процессе от союзников. Позвольте мне быть очень щетким в одном вопросе. Я процитирую Зеленского в конце февраля 2022 года, когда некоторые страны предложили доставить его самолетом в Польшу. Он сказал, что ему не нужно это, а ему нужны боеприпасы, напомнил Рютте. Он отметил, что все союзники могут сесть за чашкой кофе и придумать много множество предложений по поводу того, как должен выглядеть мир в Украине. Но это не то, что нужно на самом деле, считает Генсек. Нам нужно убедиться, что у Украины есть то, что ей нужно, чтобы получить позицию силы перед переговорами с Россией, подчеркнул он. То есть больше военной помощи и меньше дискуссий о том, как мог бы выглядеть сейчас мирный процесс. Украина вступает в еще одну решающую зиму, и агрессия России не показывает никаких признаков ослабления. Как раз наоборот, Путин усиливает свою риторику и безрассудные действия. Он использует Украину как испытательный полигон для экспериментальных ракет и разворачивает солдат из Северной Кореи в этой незаконной войне. Путин не заинтересован в мире. Он давит, пытается захватить больше территории, потому что он думает, что может сломать решимость Украины и нашу. Но он ошибается. Украина имеет право защищать себя, и мы обязаны помочь ей. В Висбадене запускается новое командование НАТО для координации и предоставления помощи по безопасности и проведения учений для Украины. Это делает нашу поддержку более Прочной и также устойчивой, но мы все должны делать больше, особенно сейчас. Чем сильнее будет наша военная поддержка Украины сейчас, тем сильнее будет их рука за столом переговоров, и тем быстрее мы сможем положить конец российской агрессии в Украине раз и навсегда. Франция и Великобритания поддержали идею приглашения Украины в НАТО, однако против все еще ряд стран альянса, сообщает Лемонт. Как пишет издание, сейчас против приглашения Украины в НАТО выступают Штаты, Германия, Венгрия, Словакия, Бельгия, Словения, Испания. При этом, по данным СМИ, Франция и Британия настаивают на приглашении Украины в альянс, однако президент Шарджо Байден отказывается принять это решение, а его преемник Дональд Трамп никогда не поддерживал эту идею. Как пишет Лемонт, Трамп якобы предложил отложить членство Украины в НАТО минимум на 20 лет. Политико тем временем рассмотрели альтернативный сценарий вступления Украины в НАТО. Западная Украина может присоединиться к НАТО отдельно от других регионов, подобно Западной Германии во время Холодной войны. Согласно информации издания, в настоящее время партнеры обсуждают варианты интеграции Украины в Альянс без официальной процедуры. Немецкий сценарий, согласно которому Западная Украина присоединится к НАТО, а будущие дипломатические усилия будут направлены на возвращение утраченных территорий на востоке и юге. Британцы предлагают создать форму конфедерации или союзного государства, нечто подобного между Украиной и одной из европейских стран НАТО, что с юридической точки зрения будет рассматриваться как расширение уже существующего члена Альянса. Никаких альтернатив без апелляционной в натомском вопросе в украинском МИДе. НАТО – единственный вариант гарантии безопасности и точка, даже восклицательный знак Украина не согласится ни на какие альтернативы, суррогаты или заменители полноправного членства в НАТО, говорится в заявлении Министерства иностранных дел по случаю 30-летия того горемычного Будапештского меморандума. В МИД Украины напомнили, что 5 декабря 2024 года исполняется 30 лет со времени подписания меморандума о гарантиях безопасности в связи с присоединением Украины к договору о нераспространении ядерного оружия. Документ должен был обеспечить Украине гарантии безопасности, суверенитета и территории реальной целостности в обмен на отказ от третьего в мире по потенциалу ядерного арсенала. Однако в 2014 году Российская Федерация, которая и была одним из гарантов безопасности Украины по Будапештской бумажке, грубо пренебрегла этим документом и вообще международным правом и начала свою агрессию против Украины, которая в 2022 году переросла в полномасштабное вторжение. Во внешнеполитическом ведомстве Украины отметили, что невыполнение Будапештским меморандумом своих функции привело к росту угроз безопасности не только для Украины, но и для других стран и регионов. МИД называет Будапештский меморандум памятником недальновидности в принятии стратегических решений о безопасности и подчеркивает, что развитие европейской архитектуры безопасности за счет интересов Украины, а не с их учетом, обречено на провал. Непредоставление нам в 1990-х годах реальных действенных гарантий безопасности стало стратегической ошибкой, которой воспользовалась Москва. Эта ошибка должна быть исправлена. Украина должна получить четкие юридически обязывающие гарантии безопасности, которые соответствуют ее весомому вкладу в глобальное ядерное разоружение и поддержание международного мира и безопасности. Мы убеждены, что единственной такой реальной гарантией безопасности для Украины, а также сдерживающим фактором для дальнейшей агрессии России против Украины и других государств является только полноценное членство Украины в НАТО. Имея за плечами горький опыт Будапештского меморандума, мы не примем никакие альтернативы, суррогаты или заменители полноценного членства Украины в НАТО. Приглашение Украины в НАТО сейчас станет действенным противодействием российскому шантажу и лишит Кремль иллюзий относительно возможности помешать евроатлантической интеграции страны. Это также единственный шанс остановить эрозию ключевых принципов ядерного нераспространения и восстановить доверие к ядерному разоружению. Кроме того, в МИД добавили, что 30-летие со временем подписания Будапештского меморандума является удобным случаем для действенного шага к присоединению Украины к Вашингтонскому договору. Но, видим, пока эта дорога с односторонним движением, а НАТО немного тормозит по встречной. И очень, очень зря, ведь Россия продолжает диверсии и подрывы по всей Европе. Между Швецией и Финляндией произошло два новых разрыва кабеля, сообщает шведское телевидение SVT. Отмечается, что разрывы кабеля были обнаружены во вторник и, вероятно, произошли на суше Финляндии. «Мы воспринимаем ситуацию серьезно», написал министр связи Финляндии Лулу -Лу Ране в соцсети X, отметив, что власти расследуют этот инцидент. Финская газета Хексинген Санамат» пишет, что повреждения кабеля в муниципалитете Вихти не было диверсии эскаватора, работавшей на кабеле, как будто случайно перерезал его. Причины другого повреждения в городе СПО выясняются. Кабели ломаются по разным причинам. Это, безусловно, необычно, чтобы два кабеля были повреждены одновременно, сказал в комментарии газете представитель компании Global Connect, кабели которой были повреждены. 18 ноября, напомню, стало известно, что в Балтийском море повреждены два подводных оптоволоконных кабеля. Один соединяет Германию с Финляндией, другой – Швецию с Литвой. Конечно, Путин будет провоцировать и подрывать безопасность Европы. А с какой целью и как на это реагировать, рассуждает в нашем эфире политехнолог Борис Тизенгаузен. Услышим. Тут, мне кажется, не нужно быть никаким детективом, чтобы понять, что не просто умышленно, а еще и очень цинично повредили эти кабели. Значит, что там произошло? Вот этот сухогруз китайский, он бросил якорь на дно. И с брошенным якорем, ну, не знали точно где, можно же промахнуться мимо кабеля одного, второго и он с брошенным якорем, который волочился по дну, который должен был зацепить эти кабели, 180 километров прошел, 110, ну, 111 миль. А, причем двигался зигзагообразно, чтобы точно найти, значит, на дне этот кабель. Ну, и таким образом, два точнее. И таким образом их повредил. Отключил транспондер, это маячок, чтобы его не отследили. Но спутниковые снимки показали, что сильно замедлился ход. То есть сейчас же современные суда, там все электроника. Не увидеть, что ты бросил кабель и идешь очень медленно поэтому 180 километров невозможно. Поэтому, конечно, умышленно повредили. Лезет Россия, которая десятилетия подряд и в Грузию, но ей там сейчас дают по рукам, по зубам и по всем иным возможным частям тела. По всей Грузии люди поднимаются против российского марионеточного режима, а столицы до самых маленьких городов. Это движение не похоже ни на что в нашей истории. Месседж ясен. Верните мне мой голос, верните мне мое европейское будущее. Это заявляет президент Грузии Соломез Зурабишвили. А главное это показывают тысячи грузин по всей стране уже пятый день к ряду, которые выходят и стоят, несмотря на насильственный отпор провластных силовиков незаконного режима Грузии и кровавого режима Кремля. Но власть Грузии, эрозия которой уже началась и с улицы, и непосредственно с властных кабинетов,

что происходит в Грузии? Очень многое зависит от четких сигналов и четких решений. Понятно, что это введение санкций против людей, которые несут ответственность за репрессии и фальсификацию результата выборов. Все они идентифицированы, и это будет четким сигналом, что когда Евросоюз дает слово, он это слово держит, заявила Зурабишвили. Три страны Балтии – Литва, Латвия, Эстония – напомню ранее совместно договорились о введении национальных санкций против тех, кто участвует в подавлении законных протестов в Грузии. В течение пяти дней, уже шестого, в Грузии полыхают протесты против партии власти. Грузинская, она же российская, она же путинская мечта, спровоцированная заявлением о прекращении процесса евроинтеграции до 2028 года. Грузин, борющихся за свое будущее, свободные от лап Путина, без конца и без жалости разгоняют водометами в минусовую температуру, избивают и унижают представителей так называемых правоохранительных органов, которые охраняют только режиме Ванишвили и Путина. Задержанными на акциях протеста гражданами Грузии обращаются бесчеловечно. У них наблюдаются ушибы по всему телу, травмы в области лица, переломы носа и челюсти, а также у всех поступивших в клинике, сотрясение мозга, множественные ушибы, гематомы, им трудно передвигаться и даже разговаривать, сообщают правозащитные организации Грузии. По словам задержанных, насилие со стороны сотрудников правоохранительных органов имело место как во время задержания, так еще и после этого. Полиция и другие правоохранительные органы давно уже не действуют самостоятельно. Они пытаются придушить погасить под ноль протесты под дудку и под диктовку властей Грузии и Кремля. Но у них ничего не выйдет. Описывает ситуацию с места событий в нашем эфире политолог Гия Хухашвили. Я не думаю, что это уже наши власти действуют. Я думаю, что по тем методам, я думаю, что здесь уже работает ФСБ, можно сказать, и в принципе все инструкции, все методички именно взятые из того опыта, который применялся в России, была попытка применить в Украине, в Беларуси и так далее и тому подобное. Здесь даже дело не в самом разгоне, что происходит во время разгона. Это это одно, но после разгона, когда людей арестовывают, их сажают в машины, машины, и там, там избивают часами избивают, в машине уже меняются вот эти садисты, что самое главное, часами избивают, отбирают и крадут, можно сказать, мобильные телефоны, личные вещи. Ну, чистый беспредел, скажем так. Да? Ну, ну, у нас уже их не называют спецслужбами, не называют спецназом, называют ОМОНом. И, в принципе, это абсолютно Логично. Но ну, несмотря на это, протест развивается, скажем так, география расширилась, приняла такой системный характер. Огненно-фатальная для Путина ситуация продолжает складываться в Сирии. Войска РФ под огнем повстанцев бегут с позиции. Кремль планирует переброску наемников из Африки. Солдаты и офицеры российского военного контингента в Сирии пребывают в подавленном моральном состоянии из-за успеха местных повстанцев. Захват Алепа, боев в районе Хамы и продвижение к Хамсу сообщили при службе Главного управления разведки Минобороны Украины. Правительственная сирийская армия и военные подразделения государства агрессора России несут значительные потери. Бегут с позиции, оставляют вооружение и технику, отступление носят Хаотичный характер, сообщили украинские офицеры. По данным ГУР в город Хама, где происходят бои верных режимов Башара-Асада войск с повстанцами, срочно отправляют арабско-российских переводчиков. По всей вероятности, для нужд офицеров войск РФ, которые пытаются нормализовать ситуацию в асадовской армии. Плановые ротации российских войск в Сирии приостановлены на подмогу в ближневосточную страну. Московские вожди решили отправить наемников из частных военных компаний. Ожидается прибытие боевиков, вероятно, из так называемого африканского корпуса. Подытожили Украинские офицеры. Помимо этого, Россия эвакуирует военный флот из Сирии после наступления повстанцев. Россия приступила к выводу кораблей с военно-морской базы в сирийском Тартусе после быстрого продвижения по Сирии повстанцев-исламистов, которых не может сдержать армия президента Башара Асада, сообщает Навал News. По данным издания, утром 2 декабря танкер «Ельня», который важен для поддержания российских сил в Средиземном море, покинул Тартус. Вместе с ним базу могли оставить другие суда. Всего военно-морская группировка России в Сирии насчитывает 5 кораблей и одну подводную лодку. В их число входят два фрегата класса адмирал Горшков, один фрегат класса адмирал Григорович, улучшенная подводная лодка класса Кило и два вспомогательных судна. Существует реальная вероятность того, что уход связан с ухудшением ситуации в Сирии, пишет военно-морской аналитик Дрогфорд. Маритайм. После вывода российских кораблей военно-морская база в Тартусе может быть заброшена, а сами корабли Россия с большей долей вероятности отправит в Балтийское море, полагает Навал Ньюс. По пути они могут останавливаться в Алжире или Ливии. При этом, если Россия решит сохранить за собой базу в Тартусе, ей придется отправить туда крупное подкрепление, но на его переброску идут недели, подчеркивает Навал Ньюс. Военно-морская база в Тартусе на Средиземноморском побережье Сирии является стратегическим объектом для России военно-морской флот СССР базировался в этом месте с 1971 года, но после распада страны корабли были выведены. Российские военные вернулись в Тартус в 2012 году, когда Москва решила вмешаться в гражданскую войну в Сирии и выступила на стороне президента Башара Асада. Перед вторжением в Украину Россия усилила свое военное присутствие в Тартусе, чтобы противостоять авианосцам НАТО в Средиземном море. Вот так и заканчиваются истории всех флотов РФ во всех морях. А Путин продолжает синими покрюченными конечностями, цепляться за остатки власти и империализма. Обратите внимание действительно на эти посиневшие злости и принесенного всему миру горя обрубки. Недолго бункерному, по всей видимости, осталось. «Страх убийца разума. Страх – это маленькая смерть, влекущая за собой полное уничтожение». Фрэнк Герберт. Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Друзья, спасибо, что приходите. Оставляйте свои комментарии, ставьте свои лайки. Всегда приятно с вами пообщаться. И подписывайтесь, пожалуйста, на YouTube 24-го. Нас уже почти 8 миллионов. Берегите себя, верьте вооруженные силы Украины. Увидимся и победим.